Ну вот, сделал я уже еще один объект, получается, каминчик угловой. Так, дверца у нас получается, поддувало будет тут, дверца с поддувом, задвижка наверху, снизу еще поддув, решетка будет становиться, снизу будет полочка мраморная. Такая работа, в принципе, неплохая. Делал, получается, 2 недели, черновая неделя, облицовочная неделя. Топка 67, глубина 46.